Эти дни мы проживаем с вами под влиянием Юпитера в квадрате к Сатурну. Это две большие планеты, которые будут оказывать влияние несколько недель. Но в ближайшие три дня мы четко прочувствуем с вами такой фактор, как что многих людей портят деньги и власть. Если у человека ярко выражены мания величия, гордыня, это будет прям видно в ближайшие дни. В деловом плане это непростые дни, так как у нас Юпитер планета везения создает квадратуру в планете невезения. И планета невезения создает сложности. Возможно, разочарование, беспокойство, неудачи. Лучше в эти дни отложить глобальные планы, или в будущем они могут привести к юридическим разборкам, недопониманиям. Мало того, сейчас у нас Марс ретроградный. Планета новых действий не очень хороша. А благодаря этому аспекту все еще может дважды усугубиться. Если у вас действительно стоят какие-то серьезные покупки, и вы сомневаетесь, отложите их на другие дни, и вы не пожалеете. Кроме всего прочего, так как это глобальные аспекты, они оказывают...